боль в суставах может значительно испортить жизнь каждому человеку. Даже самые легкие физические нагрузки могут превратиться в настоящую муку, а продолжительность сна сокращается, что, в свою очередь, отрицательно сказывается на работоспособности. Для быстрого избавления от болей в суставах многие из нас принимают обезболивающие. Однако стоит помнить, что эти препараты могут негативно повлиять на общее состояние здоровья. В нашем видео мы расскажем о 3 самых эффективных добавках, которые помогут вам справиться с мучительными болями в мышцах и суставах, а также улучшить общее самочувствие. Первое – омега-3 жирные кислоты. Научные исследования, проведенные более чем в 13 научных работах с участием около 500 человек, продемонстрировали значительную пользу омега-3. Участники, принимавшие добавки, основанные на омега-3, отмечали заметное снижение болей в суставах, а также уменьшение потребности в анальгетиках. Эти добавки борются с потерей костной массы, уменьшают степень воспалительных процессов и облегчают болевые ощущения. Особенно они оказывают положительное влияние при ревматоидном артрите, помогая замедлить разрушение суставного хряща. Омега-3 содержится в таких видах рыбы, как скумбрия, сельдь, лосось и тунец. Специалисты рекомендуют употреблять рыбу 2 раза в неделю или же принимать капсулы с добавками. После завершения курса омега-3 вы можете заметить значительное снижение боли в суставах и общее улучшение самочувствия. Кроме этого, рыбий жир способствует снижению риска сердечно-сосудистых заболеваний, помогает понизить артериальное давление и улучшает состояние кожи, волос и ногтей. Если у вас нет противопоказаний к приему омега-3, рассмотрите возможность начать курс. Лучше всего принимать омега-3 вечером, так как дискомфорт и скованность в суставах могут увеличиваться с утра. Рекомендуется принимать капсулу во время еды, так как это способствует лучшему усвоению жирных кислот. Второе. Глюкозамин и хондроитин. Эти вещества являются одними из самых популярных хондропротекторов, которые включаются в состав добавок, поддерживающих здоровье костной и хрящевой ткани. Чтобы понять важность этих веществ для здоровья суставов, рассмотрим их функции подробнее. Хондроитин – это вещество, входящее в состав наших костей, и его главная задача – удержание влаги в хрящевой ткани, а также выработка синовиальной жидкости. Благодаря этому хрящи остаются эластичными, а кости — крепкими. Когда в организме недостаточно хондроитина, это может привести к истончению и деформации хрящей. В итоге происходит уменьшение выработки синовиальной жидкости, и суставы теряют необходимую смазку, которая обеспечивает плавность и безопасность движений. Вначале суставы могут начинать поскрипывать и пощелкивать при движении, а затем появляется боль. Глюкозамин, в свою очередь, обеспечивает крепость и упругость суставов, их плавное движение и безболезненность. Это вещество улучшает всасывание кальция, предотвращает развитие воспалительных заболеваний и разрушение костно-хрящевых структур. Согласно исследованиям, регулярный прием глюкозамина и хондроитина замедляет износ хрящей, устраняет отечность тканей и уменьшает болевые ощущения. Кроме того, обезболивающий эффект добавок сопоставим с эффектом применения циликоксиба, нестероидного анальгетика. Полноценный курс приема глюкозамина и хондроитина подходит для людей с заболеваниями суставов, которые не хотят принимать анальгетики или имеют противопоказания для их применения. Эти добавки могут быть в форме порошков, капсул, таблеток, мазей и кремов. Но кремы не всегда дают ощутимый результат, поэтому рекомендуется принимать добавки внутрь. Специалисты рекомендуют капсулы на основе хондроитина и глюкозамина, поскольку в таком виде вещества лучше усваиваются и не теряют важные компоненты в процессе пищеварения. Принимать БАД лучше всего во время еды, что может быть в любое время суток. Трета-куркума. Куркума — это пряность с золотистым оттенком, которая стала популярной в европейских странах еще в средние века. Она известна не только своим уникальным ароматом и вкусом, но и множеством полезных свойств для организма. Согласно проведенным исследованиям, куркума обладает мощным противовоспалительным эффектом, который сопоставим с действием ибупрофена и аспирина.
Куркумин эффективно ослабляет симптомы остеоартрита, помогает при болевых импульсах и предотвращает развитие суставных заболеваний. При таком серьезном заболевании, как ревматоидный артрит, которое сопровождается сильной болью в суставах и отечностью, куркума может существенно улучшить состояние пациента. Эта золотистая специя помогает уменьшить отеки, снимает болевой синдром и уменьшает воспалительные процессы. Однако это еще не все целебные свойства куркумы. Эта пряность не только поддерживает здоровье суставов, но и благотворно влияет на другие системы организма. Если вы ранее игнорировали куркуму, то стоит изменить свое отношение к ней. Данная специя улучшает состояние кожи, помогает уменьшить проявление акне, экземы и даже псориаза. Кроме того, она сохраняет здоровье нейронов, что может предотвратить развитие и прогрессирование болезни Альцгеймера, участвует в борьбе с депрессией, снижает уровень сахара в крови и защищает внутренние оболочки сердечно-сосудистой системы. Перед началом применения куркумы рекомендуется проконсультироваться с врачом. Употребление куркумы лучше всего исключить для людей, принимающих антикоагулянты и гипотензивные препараты. Средняя дозировка куркумы составляет 500 мг в день, что соответствует примерно половине чайной ложки. Конечно, эту пряность лучше принимать вместе с пищей. Дополнительный совет для уменьшения боли в суставах. Мы расскажем вам еще об одном способе – термотерапии. Это процедура, при которой используются как натуральные, так и искусственные источники тепла для воздействия на некоторые участки тела. Например, это может быть теплый компресс или грелка. Термотерапия особенно актуальна при хронических дегенеративных процессах в суставах, так как она помогает улучшить их подвижность, способствует кровообращению и ослабляет болевые ощущения. Однако, если болевые ощущения возникли после тренировки, можно приложить к суставу холодный компресс, но не более чем на 10 минут. Холодный компресс помогает расслабить мышцы и предотвратить развитие крепатуры, уменьшает отек и интенсивность болевых ощущений. Важно помнить, что горячие компрессы для уже воспаленных суставов использовать нельзя, так как это может только усугубить воспаление и увеличить боль. Кроме того, во время приема биологически активных добавок необходимо следить за качеством своего питания. Употребляйте достаточное количество белка, овощей и фруктов. Старайтесь избегать кондитерских изделий и снеков. Мы рассказали вам о 3 лучших добавках, которые станут отличным дополнением для основного лечения опорно-двигательного аппарата и помогут уменьшить вашу потребность в приеме анальгетиков. Натуральные добавки не оказывают негативного воздействия на пищеварительный тракт, не обладают гипотоксичностью и не вызывают побочных реакций. Несмотря на множество преимуществ, перед применением любых БАДов рекомендуется проконсультироваться с врачом. Надеемся, что в этом видео вы нашли что-то полезное и интересное для себя. На нашем канале вы можете найти много интересных видео о пользе и вреде овощей и фруктов, а также о болезнях и способах их лечения. Поэтому, пожалуйста, не забудьте подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. Будем благодарны, если вы поставите лайк и поделитесь роликом с родными и близкими. До новых встреч на новых видео на канале «Ритм жизни».